Сегодня будем играть под названием игру, я не знаю, короче. Я не знаю, но какой-то самолет, короче, когда я скачал, я такой, что... Да, я ее уже играла, короче, ее уже. Ну, нет, ну, миллион раз я ее не играл. Ну, кто тоже играл? Я ее уже играл уже почти давно. Сейчас я вам что-то покажу. Ой. Тут даже бензин есть. Но вы не видите, что тут в меню нет? Но у меня тут бензин есть. Ну и пока пол-литра есть. Не знаю, короче, хватит оттуда или нет. Лечу, а я с руками управляю. Лига, почта. Ну, нет, еще много литров. Много литров. Нет, уже немного. Немного! Нет, много. Я просто так мало сделал. Я просто мало скорости сделал. Сейчас будет мощь. Сейчас далеко пройдем. Лига, почта, блин. Лига, почта. Ну, бежи еще по полтора. Не. Вот уже нет, побежали полтора. Бля, 1 литр еще. Короче, это бензин. Короче, я включаю бензин. Ну, не бензин, чтобы не был бензин. Ну, тут тоже можно включить бензин или нет. Или нет бензин. Нафиг мне этого? Гонщик с Вели летит на гости. Стандов 2 проя. У меня 63 уровень. Чё? Этот говно у меня откуда? Я что, бесплатно могу эти брать? Что? Нет. Вроде бы деньги не тратились. Я не знаю, что. Ломаса. Сейчас будет мастер-класс. Полетели на полном газе. Но у меня больше тут бензина нет. У меня тут бензин бесконечность. У меня не зонка. Тут можно бензин.
ляжку. Гонщик смелый Гали летит на костей. Смотри, сейчас даблки. Нет. Ну я еще далеко пройду, смотри. 4 метра. Нет, это подумай. Гонщик смелый Гали летит на костей. Летит, короче, мне надо кто-то. Прокачиваем мотор. И поехали. У меня типа самолет далеко проехал что-то. Он очень далеко. Я с глаз сделал, как будто он высоко поехал. Я когда-то... нет. Нет! Какая-то, блин, говно. Его хп всегда полная. Он может надрать мне задницу за один удар. Он отключился. Хороший шанс для моей поздней атаки. Ловушка. Все кончено. Все вещи разграблены. Мне повезло. У меня есть подарочный набор новичка, каждый из 99, который даст мне 100 прокрутов. Ого, 3-звездочный писатель. Мой 5-звездочный тача. Мне нравится. Эмма, неизвестная эпическая карта. Нужно попросить кого-нибудь опознать ее. Ао, у меня есть кое-что хорошее. Максимальная этикет, высокий крит, эпическая карта Мадара. Посмотрим, что будет, если я использую Шаринга. Ура! Единственная и неповторимая легендарная карта 6 путей Мадара. Проверь мою силу. Я теперь топ-1. Сейчас мы приземляться забудем. Этот корабль. Ну все, тут даже можно это турбину выключить. Ну нельзя было. Мне кажется, самолет под воду. Ладно, это я буду закрыть. Не нужно 40 подписаться про колокольчик. Всем пока-пока. Я рисовать не умею. Да. Ну ладно, всем пока.